Ну, Фильм это же вот фотографии, которые мясо, которое... а, из которого а, делают котлетки есть, дети. Да. У, нет, нет. Нет. У нас в детских садиках. А стоимость его 90 гривен килограмм. А, а, они... так. Пока мы разбирались, была вызвана милиция в детский садик. Мы не знаем пока еще, кто вызвал, но узнаем. Сказали, мы что знаем, посторонние что? люди срывают работу детского садика, хотя мы представились. Мы знаем, кто ну, мы знаем, мы просто говорим, как было это на самом деле. Нас пытались остановить работу, пока мы выясняли, почему Милиция приехала. Все это мясо быстро переработали в котлеты, пожарили и отдали пить. Мы сегодня выйдем и не скажем им о том, что комиссия приняла вот такое, вот такое, вот такое решение. Они завтра чертовой матери вас департамент заременят на вот это. Я вам говорю, так как родители видят, вот сидят родители, что вы делаете, если будете знать, что поговорили вчера, поговорили неделю назад и все осталось тоже творог приводят, слипшийся, воняет на всю столовую. Мы не дошли до картошки, но те обрезки, поверьте мне, как женщине, те обрезки, которые стояли, картошка вся черная. Ее обрезали по самое не могу, потому что она черная. 7 рублей. Они должны нести подобающий закону, в общем-то, эту ответственность. Поэтому все нарушения, те, которые были выявлены, если они липовые, и на данный момент занимается депутатская комиссия, документы есть в прокуратуре, есть в правоохранительных органах, значит, это должно, естественно, вылиться в определенные действия законников. А? подождите, вы сейчас предлагаете, чтобы мы продолжили, продолжили кормить деток. Вот это вот, я боюсь сказать это слово вслух. Пока у нас прокуратура поищет виновных. Разорвать тендерные договора, чухрать, кнуть носом написать заявление по собственному желанию и так далее. А как мог выиграть человек, который заявил? Слушайте, ну вы можете сказать, что оправдываться? Ну, сделали мы завтра, Скажу, да и все. А вы идите в голову и покайтесь перед родителями. Они вам зарплату платят. И 60% за это дерьмо платят. А вы тут сидите и докаиваете, что картошка по 4 гривны, они по тем. И все равно какая она, черная и а или не переживайте я вы за меня, за себя переживайте. Я переживайте. Пусть у вас будет задница вы, а не я у не меня голос. и району были самые наилучшие по сегодняшний день, я считаю. С 2012 -го года мы боремся с департаментом образования, который нас выставил из того, причины отказа в нашей документации формальные. И об этом мы обращались в своих жалобах не единожды. В департамент. В антимонопольный комитет в 2013 году мы получили положительный ответ на рассмотрение своей жалобы. Ну и в 2014 году.